Испугались? Да. Всем привет, снова я Вахид. И сегодня мы будем играть в Angry Neighbor опять. Только эта версия пререлиз 2.2. Да, достаточно старая версия 2017 года. Билд 574. Синглплеер. Ну, начнем. Вот как оцена у нас. Ну-ка. Я в него еще не играл. Какой, не знаю. Чувствительность какой-то другой совсем. Что это такое? Вроде в последней версии это нету. Бургер. Иван. О. Ну что ж. Будем играть в 2.2. А тут не надо, оказывается, делать. Тут все совсем по-другому. Я забыл, что это делает. А, кидает просто. Тут все по-другому. А как квартира разблокировалась? Я вот это вот не понял. Ты что, слепой? Прикол, он слепой. Сейчас только закрою тут. На этот раз на заднем плане музыки не будет, потому что, чтоб стрёмно было. Прыжок тут находится. А где он? Кто это ж? Блин. Где он? Дурачок какой-то. Ладно, зайдем сюда. Сейчас только еще один возьму. Вход нужно разблокировать. Ну что, последний? Что это было? Ну, последний уже. Машины нету. Пусто тут. Ладно, а тут можно как-то бегать? Не кину. Ключ. Как 3 коробки? У меня же поменьше было. Какой-то проход там. И это... Да откуда он взялся? Раньше там не было. Нет? Да что ты медленно быстрее? На тебе кубы. Что это было? Что с плечами? Смотрите. На тебе, на тебе, на тебе. Посмотрите. А что с ним? На его плечи посмотрите. Что с плечами? И с майка его. А ташка тут другая уже. Желтая. Желтая ташка по-другому выглядит. Только непонятно, что с плечами соседа. Может быть, он руки базуки? Хотя не.
Пока он не видит, ну, ой, да залезь ты уже. А там что? Крик не слышен. О, сюда пробрался. Тут что? Не знаю. Тут все по-другому. Больше этажей нету. Тут только первый, второй. Шахта, лифта есть. Где он? Беги! Где он был? На тебе, вот, пуля. Возьмем куб тут. РКБ. Ай, бля, прыгай! Беги! Просто беги. У нас ключ. Все, у нас кувалда. Мы сейчас его разносим вот так. Вхш. Теперь желтый ключ нужен. На тебе! Нужно молотки, не давать ему как хорошенько в наказание. Да откуда ты взялся? Ну все, беги! Все, Лошок ТВ. Интересно, существует такой телеканал Лошок ТВ? Прикол. Ой. Это слишком далеко. Почему кнопка прыжок здесь расположен? Непривычно что-то. Неудобно. На тебе мусор. Давай кидай. Иди сюда. Ключ. Блин, вот бы сюда заманить соседа. А двери почему-то нету. Вот так бежит. Да, плечи поломаны у него. И капец он худой. Ну-ка, худей меня. На кубами закидал его в ход. Пустота. Кувалда. Ну давай, ломайся. Нельзя, что ли? А дверь он просто снес. Что за звук?
там что? А нельзя. Ну ладно, еще поломаем тут. Кстати, нам еще сюда попасть. Не залези сюда. Аккуратно. Вот аккуратно, аккуратно. И, кстати, я пытался скачать Angry Neighbor, она 0.3. Самую первую версию. Но у меня не получилось. Когда я скачал файл, то там оно мне не установилось. Там подписано, что это какой-то вирус. Хотя я этого вообще не понял. Какой же вирус там? О, коридор смерти. Синий куб. Бум. Стреляй, стреляй. Коридор какой-то. Коридор смерти. Ну, короче, я слышу там какой-то коридор смерти. В Angry Neighbor сейчас проверим. Я помню, это место вот в последних версий оно замуровано. Сквозь текстуры. Прислушайтесь. Слышите? Звук кто-то стучит. Давай, ломай. Ладно, пойдем. Меня убили. Оказывается, правда. Я на ютубе видел какой-то коридор смерти. Я так, правда. Какие-то стуки в двери. Да. Тем более, когда мы находимся на территории соседа, какой-то звук и музыка. Напряженно достаточно. Стук в двери. Кто там, не знаю. Да залезь ты. В следующий раз попытаюсь какую-нибудь версию скачать. Angry Neighbor. Да иди ты. О, исчез проход. На тебе! Ну-ну. И, кстати, там видел какой-то проход. Я попытаюсь его найти сейчас. Ладно. На красный возьму на всякий случай. Кувалду лучше возьму. Ой, бля! Я профукал синий эту штуку. Чё за скример? Ну все, ему конец. Ну все, урод тебе. Я сейчас молоток возьму и по голове настучу. На тебе. Да уйди ты. Прыгай. Дурак. Чё там он? В этот проход.
Блин. Как туда попасть? Ладно, еще раз. Так, аккуратно, аккуратно. Аккуратно, аккуратно. Дурак. А чё с ним? Чё с этой вонючкой вообще? Залезай. А как туда попасть мне? Я от злости ломаю стекла соседа. Ладно, еще раз. Короче, главный герой у нас тупой какой-то. Все, уйди отсюда. Что надо? Ломай молоток. На тебе. И что делать мне? Страдать ерундой. Ей. Что это сейчас было? Не знаю, как это ненормально. Да залезь ты. Макдональдс, что ли, нажрался? Ты больной? Какой-то псих, реально. Сейчас сбегаю. Ай. Чё с ним? Он больной? Я не знаю, какой-то ненормальный очень, реально. Я недавно узнал, что это оказался не совсем коридор смерти. Это как его там? Дверь со стуком. Текстуры тут. Коридор смерти остается коридор смерти. Я попал сюда. Сколько попыток на это мне ушло. Зеленый куб. Что? Ну-ка.
Я могу что построить с этого. Фигню какую-то-нибудь. Я же могу дом соседа замуровать. Нужно замуровать второй этаж. Чтобы он бегал только по первому этаже. Да. Тут тоже надо замуровать. Все замуровал тут. Все, пошли мы. Угу. Так. Все, беги. Ай, застрял. Ну все, эта вонючка не сможешь догнать. На тебе, вот куб. Кубы спасайте. На тебе. Яй! Куда я полетел вообще? Что это было? Меня кто-то убил. Точно не сосед. Я от него далеко находился. То есть... Да, я от него далеко находился. Насчет машины я не знаю. Ну что, он меня достал? Почему он нас заметил? Нету его там. Чё ты там стоишь? Слепой. А там что? Тут вроде бы каком-то манекенов должно быть. Бежим. Ай, да. Похоже, он тупой. Да, он тупой. Обмануть надо его. Беги! Я обманул его. Вот. Вот пидора. Ну, короче, думаю, пора заканчивать видео. Уже сколько? 20 минут почти идет вроде бы. Или нет? Мы знаем то, что сосед меня поймал каким-то образом. Я хотел его просто обмануть так вот. Ну, короче, я попытаюсь старую версию скачать Angry Neighbor,
Ну, с вами был Вахид, и всем пока.